Добрый день, друзья! Сегодня мы присутствуем на запуске дизельной электростанции ADD-1000C. Это дизельная электростанция на базе мотора Cummins ADD Power мощностью 1000 кВт. Установлена в шумозащитном специализированном контейнере. Давайте зайдем и запустим эту станцию. Мотор Cummins 12-цилиндровый. Ну что, Евгений, давайте запустим ее. Запускаем. Да? Итак, мы видим, что станция включилась на прогревочный режим 700 оборотов. Контейнер выполняет функцию помимо защиты оборудования, в том числе и звукоизоляции. Ну вот, станция включилась в рабочий режим. Мы видим повышение оборотов до 1500. Все работает в штатном режиме. Или жалюзи приточной вентиляции.